Кинокомпания «Если были бы у меня мозги, я бы хрен сюда пришел» представляет. Готовлюсь к фотосессии. Надо собрать реквизит. Это у меня подвальчик, где хранится все мои... Когда у меня был бывший антикварный магазин. Короче, мафон. Вот такие вот журнальчики. Бля! С этого завала. А? Ну, практически минус тарелка. Так. Вот такой вот журнальчик. И лазерный диск. Если тебе не похрен, можешь написать в комментариях, какому периоду посвящена эта фотосессия.